Всем привет, я Андрей, мастер Фергана. Чтобы забрать эту стиральную машинку, мне пришлось ее разобрать, так как она не помещалась в дверь. Вот в таком виде она пришла ко мне. Жалоба клиента была: машинка воняет болотом. Огромная, тяжелая и очень дорогая модель. Точнее сказать, это две машинки в одной. Верхняя на 17 кг, а нижняя на 3,5 кг загрузки. Раздельное подключение в воде и канализация. Так что могут стирать одновременно разное белье. Все отмыл, завтра буду разбирать нижнюю.